В 2 часа ночи в заброшенном районе Санкт-Петербург стоял старый маленький дом. В нем жила Мария, совсем одна. Ветер завывал, снег тихо стучал по окнам, темнота сгущалась. Вдруг 3 громких стука в дверь. Мария вздрогнула. Она включила свет на телефоне, подошла к двери, снаружи никого не было. «Наверное, просто ветер», — сказала она себе, но сердце билось сильно. Через несколько минут Мария заметила на полу следы шагов, приближающихся к углу комнаты, хотя она была одна. Сердце Марии замерло. Она хотела закричать, но голос застрял в горле. Каждый шаг приближал что-то неизвестное. Снаружи снег, внутри темнота, и эти шаги казались нечеловеческими. В углу комнаты появился черный силуэт. Вор или призрак, было непонятно. Силуэт медленно подошел к Марии. Она попыталась убежать, но дверь захлопнулась сама, заперев ее внутри. Силуэт прошептал холодным голосом: «Ты не сможешь убежать». Мария пыталась сопротивляться, но ее силы исчезли. На следующее утро соседи нашли дверь открытой. Внутри размытый силуэт в углу и странные следы шагов на полу и на снегу. Марии нигде не было. С тех пор жители говорят, иногда в 2 часа ночи из этого дома доносятся стуки и холодное дыхание. И на снегу видны 2 вида следов, один человеческий, другой того, кто человеком не был. Снежинка. В 2 часа ночи в заброшенном районе Санкт-Петербург стоял старый маленький дом. В нем жила Мария, совсем одна. Ветер завывал, снег тихо стучал по окнам, темнота сгущалась. Вдруг 3 громких стука в дверь. Мария вздрогнула. Она включила свет на телефоне, подошла к двери, снаружи никого не было. «Наверное, просто ветер», — сказала она себе, но сердце билось сильно. Через несколько минут Мария заметила на полу следы шагов, приближающихся к углу комнаты, хотя она была одна. Сердце Марии замерло. Она хотела закричать, но голос застрял в горле. Каждый шаг приближал что-то неизвестное. Снаружи снег, внутри темнота, и эти шаги казались нечеловеческими. В углу комнаты появился черный силуэт. Вор или призрак, было непонятно. Силуэт медленно подошел к Марии.